Семья Шипко здесь! Поздравляю с Новым годом! Вы ждали этого, и мы вернулись! Давайте вместе с нами оторвемся и встретим 21 год! Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? И я пила шампанское за углом! А потом? Ну что, мне мало, что со столбом? А ну-ка, давай-ка, присаживай! Покажу и годить не собираюсь. Да. Скоро пошли часики, буду пить. Но вот тогда и, милая, будешь пить. Где-то я горбатила целый год. Да я порвался, ну хоть в Новый год. А ну-ка, давай-ка, присаживайся. Нет, Дед Мороз. Да. Нет, Дед Мороз. Да. Нет, Дед Мороз, погоди. Ну, хорошо, вот. Тебе сомнительный внешний вид. Да не верю. Приведи в порядочек свой прикид. Раз вот так пытаюсь, обегуй. Ну, видишь, что попались на груди. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. А? Нет, Дед Мороз. Да. Нет, Дед Мороз. Да. Нет, Дед Мороз, погоди. Не надо ждать, надо танцевать прямо срочно. И сейчас. Годом. Ура! А еще пожарная бригада! Снова счастьем, короче. Да. Если обнимаешься, это вряд ли. Я тебе ромашечку подарю. Знаешь, где видал я твои цветы? Лучший мой подарочек – это ты. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. Срочно! Да. Ведь знаешь почему? Почему? Потому что елочка что? Горит! Да, друзья мои, давайте забудем! Гори, елочка! Все, что плохого случилось в 20-м году, пускай оно уходит. Семья Шипко поздравляет вас с Новым годом, с новым счастьем. Желает вам самое важное здоровье. А вот это все ненужное. Уходит и прощается. Бабушка, поздравляю всех с Новым годом. Точно. С новым здоровьем, друзья. Будьте здоровы. Пусть будет хороший год. Мне сейчас пальцы сошел нахрен. Что за смог? Ты что делаешь? Бригада! Пожарная бригада! По факту. Да. Елочка, сгори.